Здравствуйте, меня зовут Егор Геннадьевич Гольцман, я врач-терапевт-пульмонолог клиники Медгард. И сегодня я вам расскажу про кашель. Кашель – это рефлекторный процесс освобождения бронхолегочной системы от патогенных частиц, если говорить простым языком. Кашель бывает сухой, бывает с отхождением мокроты. Когда нужно обращаться ко мне как врачу-пульмонологу и какие типы кашля бывают? Запомните, пожалуйста, то, что есть острый кашель, подострый кашель и хронический кашель. Как правило, к врачу-пульмонологу обращаются, когда кашель хронический, то есть он более чем 2 месяца проявляется. После перенесенных простудных заболеваний кашель может сохраняться до 4 недель. Поэтому, глубоко уважаемые пациенты, если вы переболели пневмонией или вы переболели простудным заболеванием, у вас остается остаточный кашель на протяжении 2, 3, 4 недель. Это не страшно, это вариант абсолютной нормы. Топ-4 основных причины кашля в Российской Федерации. Это причем не моя статистика, а статистика респираторного общества России. На первом месте это синдром верхних дыхательных путей. Данную патологию лечат мои коллеги, отоларингологи. Что происходит? Происходит стекание соплей по задней стенке глотки, так называемый синдром верхних дыхательных путей, post-nasal drip syndrome. Это раздражает, соответственно, горло, говоря простым языком, и человек начинает откашливать. Характерна осиплость голоса по утрам, чувство, что горло в пленочке и так далее. Вторая причина кашля – это гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. Заброс желудочного содержимого в пищевод, происходит, скажем так, микроаспирация, подъем вот этой кислоты, соответственно, по пищеводу, и частично идет заброс в трахею. Из-за этого люди кашляют. Третья причина кашля – это уже мой профиль, это бронхиальная астма и другие хронические респираторные патологии. И на 4-м месте идет такая причина, как прием определенных лекарственных препаратов. Самые частые это ингибиторы АП. Все препараты, которые заканчиваются на ил, энолаприл, рамиприл, периндаприл и так далее, у определенной когорты пациентов вызывают, соответственно, сухой кашель как побочный эффект. Препараты хорошие, отменять их не надо, но если вдруг у вас на фоне их приема возникает кашель, мы, соответственно, подбираем вам достаточно хорошие действенные аналоги. Поэтому, пациенты, если у вас длительный кашель, вы не можете понять, почему вы кашляете, кашель мешает вам жизнь, доставляет вам социальный дискомфорт, то приходите ко мне на прием, разберемся.